Слушайте, она у нас уже целый год. Кто рад? А чё вы на меня смотрите? А кто сказал? О, какой классный гроб хрустальный на дороге валяется. Давай подберем. Нет, ну ладно, она храпит. Еще ведь этот гроб хрустальный резонирует, а? Надо его газетами проложить или поролоном. Вот у меня богатырь знакомый, 33 года на печи пролежал. Хоть бы звук издал. Да издавал он, знаешь. Хорош. А можно перфоратор вырубить? Да нет у нас никакого перфоратора. Сколько раз можно говорить? О, ты же колдунья. Ну, Можешь ее расколдовать? расколдовать не могу. Я ведь не расколдунья. Колдануть могу, я колдунья. Что у вас? Храпит. Может, это не она храпит? Всякие случаи бывают. Вот у меня знакомый богатырь на печи лежал 33 года, вонял. Думали, сдох. А потом оказалось, мышь в печи сдохла. Да точно она храпит. Надо ей голову отрубить. Она же головой храпит, а отрубим голову, ей нечем храпеть будет. Это математика. Да, но мы, если голову отрубим, она же это умрет. А ты со своей анатомией в мою математику не лезь. Так не возьмет ее Елисей без башки-то. Попробуй так. Не-не-не, не возьмусь. О, похоже, Елисей едет. Как бы ему нашу бабу-то втюхать, а? Да втюхаем. Нам же втюхали. Ветер, ветер, ты могуч, ты гоняешь стаи туч, ты волнуешь синее море, всюду веешь на просторе. Здравствуй, здравствуй, богатырь! Здравствуй, здравствуй, богатырь! Здравствуй, здравствуй, богатырь! Где для рифмы богатырь? На работе. На работе, весь в заботе, среди стрессов и в цейтноте. Слушай, у нас не обязательно стихами говорить. Да? То есть не обязательно разговаривать с явлениями, природами и предметами, да? Вот твои дела уже там. Свобода! Дай принцессу мне скорее, чтобы стало веселее. Мышечная память. Где? А, вот, да? На, телочка, какая-то страшненькая. Страшненькая? Ты как не в сказке родился. Вон мужики, богатыри, ходят по болоту. Жаб целуют, от нечего делать. Хотя рядом живет интересная колдунья. Жабы денег не берут. Все, давай, целуй и забирай принцессу. Ну? Что целуй? У нас по нашим законам целическим до свадьбы целовать нельзя. Проблемка. Слушай, а может быть ты ее не в засос, а? Нет, нет, нет. А может только в нижнюю губу, а? Нет, нет, Верхнюю. нет, Может, лизнешь? нет. Ну, тогда свадьба. Да что за звуки? Ваш купец, наш товар. Венчается рабоспящая царевна. А что, нас ведьма будет женить, что ли? Конечно, мы же в ЗАГСе. И раб стихосложения Елисей. Согласен ли ты, Елисей, терпеть свою жену в горе и печали, в тишине и в храпе? Че? Да ничего. Согласен, нет? Да, да. А ты, невеста, согласна ли выйти замуж за жениха? Согласна. Объявляю вас мужем и женой.
Ваш первый брачный поцелуй. Что такое? Давай уже, а. Долго я спала? Год. Храпела? Нет, нет. Подожди, стоп. Не храпела? Не, моя храпела. Вы что? Все, отменяется. Другая есть невеста, нет? Это не может быть, как бы... Нет, чтобы так за год изменилось, да такого не бывает, чтобы... В сказке бывает все. Как и в жизни. Целуют красивых, а женятся на умных.